1 марта в парке Героев 1812 года жители Голицына отмечали широкую масленицу. Все желающие могли бесплатно отведать блинов с разными начинками или ароматной кашей из полевой кухни. Детвору катали на лошадках, каруселях и красочном детском паровозике. Любителям мастерить предложили поучаствовать в мастер-классе по изготовлению игрушки. Были и традиционные русские забавы и игры, и, конечно, хороводы, танцы, народные песни.